17 февраля начала свою работу выставка Галфуд. Галфуд номер 1 в мире по продуктам питания и напиткам. Выставка ежегодно собирает более 100 тысяч посетителей и 5 тысяч экспонентов из 193 стран мира. В рамках этой выставки представлена экспозиция белорусских производителей «Беларусь The Taste of Nature», «Беларусь. Вкус природы». Мы участвуем уже в 4-й раз. На нашем стенде представлены 9 компаний белорусских экспортеров и лидеров молочной промышленности, мясной и кондитерской. Громаднейший потенциал, большой опыт, и мы надеемся большие контракты на поставку нашей продукции по всему миру. Опыт работы в течение первого дня показал большой интерес бизнесменов из Ирана, Ирака, Саудовской Аравии к нашей продукции. Наша компания в поиске истинных ценителей молока и молочных продуктов. И Арабские Эмираты не исключение. Можно попробовать на нашем стенде конфеты, шоколад, сыры, молочные продукты, моцареллу, мясо, колбасы. Все только самое лучшее, самое вкусное и экологически чистое из Беларуси.